Здравствуйте! Представляем вашему вниманию электрическую мотокосу Deo DABC 1700E. Эта модель весит 5,8 кг. Облегченная конструкция привода и верхнее расположение двигателя обеспечили удачную сбалансированность и, как следствие, удобство во время кошения. Эргономичная U-образная рукоятка с кнопкой пуска позволяет надежно удерживать мотокосу и управлять ей. Разъемный алюминиевый вал позволяет без дополнительных инструментов разбирать мотокосу для транспортировки и компактного хранения. Электрический двигатель Deo разработан специально для использования в садовой технике и обеспечивает эффективное скашивание даже влажной травы благодаря сочетанию высокого крутящего момента и скорости вращения вала. Основные узлы и крепления DEO DABC 1700E оснащены специальными демпферами, обеспечивающими отсутствие вибраций и комфорт во время кошения. У DEO DABC 1700E мощность двигателя 1650 Вт. В комплект поставки входят две насадки – катушка с леской и трехлопастной нож, выполненный из высокопрочной стали, что позволяет ему сохранять остроту в течение длительного времени. Максимальная ширина кошения леской составляет 42 см, а ножом 25,5 см. Защитный кожух из удара прочного ABS-пластика надежно защищает владельца от получения травм в случае попадания в режущий механизм твердых предметов. Обратите внимание, что серая насадка на кожухе мотокосы служит только для корректировки рабочей длины лески, а при установке ножа серую насадку необходимо снимать. Итак. Deo DABC 1700E. Это эргономичная, сбалансированная и производительная электрическая мотокоса, предназначенная для кошения травы и кустарника на приусадебном участке. На этом у меня все. До встречи в следующем видео.